기도합니다. Помолимся. 하나님 아주 감사드립니다. Бог, благодарим Тебя 다락방 기초를 통하여서 현장 속에서 다락방 팀사역 미션의 명도를 받아 하나님이 원하시는 셋들 성전을 갖춘 응답을 받게 하여 주옵소서. сделать так, чтобы через основу горницы мы могли на своих местах действия применить основы горницы и поставить храм с 3 дворами. 자신들의 사역 현장과 삶의 현장 속에서 하나님의 준비된 자를 찾아 제자를 세우고 237 나라를 살리는 복음 확산의 주역이 될 수 있도록 주님 축복하여 주옵소서. Благослови всех, чтобы в своем служении, в своей жизни находили призванных людей, утверждали их для спасения 237 стран. 감사드렸고 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. С благодарностью именем Господа Иисуса Христа молились. 아멘. Аминь. 네, 먼저도 얘기했지만 다락방 의 기초를 여는 5가지가 있어요. Есть 5 основ горницы. 다락방과 팀사역, 미션홈, 전문교회, 지교회가 있습니다. Это горница, это командное служение, миссионерский дом, специализированная церковь и районная церковь. 그래서 지금 우리가 실질적으로 회복해야 될 것이 다락방 운동입니다. И сейчас то, чем мы в реальности занимаемся, это движение горницы. 다락방 운동이 회복되기 위해서 팀사역에 대한 이해와 그리고 미션홈에 대한 이해가 같이 있어야 됩니다. Для того, чтобы восстановить движение горницы, необходимо восстановить командное служение и миссионерский дом. Все это должно быть вместе. 그래서 오늘 첫 번째 강의는 미션홈에 대한 부분입니다. Поэтому во время первой лекции мы будем говорить о миссионерском доме. 성경의 신약 성경의 부분을 보면 미션홈에 대한 예시가 나와 있습니다. В Новом Завете упоминается о миссионерском доме. 미션홈이란 무엇이냐? Что такое миссионерский дом? 오직 그리스도로 답을 낸 자의 집이 미션홈이에요. Дом человека, который выявил ответ Христом, есть миссионерский дом. 오직 그리스도로 답을 냈기 때문에 삶도 치유되고 변화된 삶을 살게 됩니다. Так как человек этот выявил ответ только Христом, поэтому его жизнь исцелилась и изменилась. 그래서 참된 그리스도인의 삶을 보여주는 것이 미션홈이에요. И поэтому в миссионерском доме можно увидеть истинный образ жизни верующего человека. 복음과 사명을 심어주는 것뿐만 아니라 삶도 치유해주는 것이 미션입니다. В миссионерском доме сеется не только благая весть и призвание, но также исцеляется вся жизнь. 그래서 같이 살면서 성경 보는 눈과 세상 보는 눈을 열어주는 것이 미션입니다. В миссионерском доме, получается, все участники этого миссионерского дома живут вместе, и им помогают обрести взгляд на мир, на Библию. 이런 삶이 반복이 되면 영적으로나 육신적으로 치유가 일어나게 돼요. И когда повторяется постоянно такая жизнь, тогда происходит духовное, физическое исцеление. 그래서 제자로 세우는 것이 미션입니다. Также в миссионерском доме утверждают учеников. 이 흐름 속에서 사명자를 찾고 사역자로 훈련시켜서 다시 파송하는 것이 미션입니다. И получается, вот в миссионерском доме, находясь в таком течении, выявляют призванных, утверждают их как служителей и потом направляют их на места действия. 사도행전 8장 4절에서 8절에 보면 빌립 집사가 교회 안에서 사명자요 또 중직자로 세워지고 이 빌립이 또한 하나님의 인도를 받아
현장 속에 그리스도의 복음을 전하는 사명자로 세워졌고 제자로 세워진 것입니다. Деяние 8:4-8 говорится о том, что был поставлен призванный лидер простых верующих, который получал водительство Святого Духа, потом был утвержден как работник, как служитель. 사도행전 16장 15절에 보면 바울 전도팀이 마게도냐로 들어가서 빌립보 첫 성에서 루디아를 만납니다. 이때 루디아가 복음을 받고 그러면서 자기 집에 유하라 라고 얘기를 합니다. Деяние 16:15. Команда Павла пошла в Македонию, это первый город Филиппов, и там передавала благую весть. И тогда Лидия услышала, приняла благую весть и сказала, что если вы признали меня верную, то войдите в мой дом и живите у меня. 이 루디아가 자기 집을 교회로 내는 거예요. Получается, что Лидия предоставила свой дом для церкви. 그리고 이 루디아가 조장의 역할을 한 것입니다. И она выполнила, значит, в этой церкви роль командира. 그래서 평상시 루디아가 관계를 맺고 있는 사람들, 또 새롭게 기도하면서 영혼구원을 놓고 기도하는 사람들을 자기 집으로 초청해서 말씀을 듣게 만든 거예요. И таким образом вот Лидия с теми людьми, с которыми она находилась в обычное время, то есть имела отношения, она за них молилась, потом молилась за спасение человеческих душ. И когда открылась эта церковь, она пригласила всех этих людей в эту церковь. 루디아의 집에 바울과 그 팀이 얼마만큼 머물러 있었는지는 기록되어 있지 않습니다. А в Библии не говорится о том, сколько времени команда Павла пробыла в доме Лидии. 루디아가 사명자이기 때문에 루디아를 그 지역을 살릴 수 있는 사역자로 세워질 만큼 양육하고 훈련을 시켜서 이 루디아가 바울이 떠나고 난 다음에 빌립보 교회를 세울 수 있을 만큼 사역자로 세워진 것입니다. Получается вот, что Лидия, она была призвана и была поставлена в качестве служителя. Она прошла воспитание и обучение настолько, что после того, как команда Павла ушла из ее дома, то благодаря Лидии была поставлена церковь в Филиппах. 사도행전 17장 7절에 보면 야손이라는 인물이 나와요. Дальше Деяние 17:7 такая личность появляется, как Иасон. 루디아는 자신의 집을 통하여서 빌립보 교회를 세웁니다. Вот через Лидию, а именно через ее дом, в Филиппах была поставлена церковь. 야손은 자신의 집을 통하여서 복음 운동을 통해 데살로니가 교회를 세워요. А вот в доме Иасона через движение Благой Вести была поставлена церковь в Фессалониках. 바울은 로마로 가서 죄인 된 신분으로 로마로 가서 재판을 받으면서 감옥에 갇힌 것이 아니라 셋집에 살면서 재판을 받고 그 안에서 복음을 전했습니다. И также, когда Павел попал в Рим в качестве узника, там его не посадили в темницу, но он жил в съемном доме, где благовествовал. 이 바울의 셋집에서 그리스도의 복음을 전하는 것을 막는 자가 없었다라고 기록되어 있습니다. И дальше говорится, что невозбранно благовествовал. Никто не противился тому, что он благовествовал в своем доме. 고린도전서 16장 19절에 보면 브리스가와 아골라의 집에 있는 교회에 문안하라고 얘기를 합니다. Дальше 1 Коринфянам 16:19 говорится: приветствуйте дом Прискилы и Акилы. 이 브리스가와 아골라의 부부의 집이 역시 마찬가지로 브리스가가
조장 역할을 위해서 주변의 사람들을 초청하고 말씀을 듣게 하고 같이 예배를 드리면서 이 브리스가가 사역자로 세워지고 그러면서 이 브리스가의 집이 고린도 교회가 됩니다. Вот в Коринфах церковь также была поставлена благодаря Прискиле, которая была призванной, и также она была поставлена командиром. 골로새서 4장 15절에 보면 눈바와 그 여자의 집에 대한 얘기가 나옵니다. И дальше к Колоссянам 4:15 это дом Нимфана. 이 눈바라는 여자의 집에서 말씀 운동이 일어난 거예요. В доме Нимфана также началось движение слова. 이 눈바의 집은 어디에 있느냐 지역에 라오디게라는 지역에 있었던 것입니다. А дом Нимфана находился в Лаодикее. 이 눈바의 집에서 말씀 운동이 지속적으로 일어남으로써 눈바의 집을 통하여 라오디게아 교회가 세워집니다. Так как в доме Нимфана, значит, была поставлена церковь, поэтому вот в Лаодикии была поставлена Лаодикийская церковь. 라오디게아 교회는 바울이 세운 것이 아니에요. А вот эту Лаодикийскую церковь поставил не Павел. 눈바는 바울의 제자가 아닙니다. А вот Нимфан не был учеником Павла. 눈바는 누구의 제자냐? 에바브라의 제자입니다. А он был учеником Епафрата. 이 에바브라가 라오디게아 지역에 가서 하나님이 준비시켜놓은 눈바를 만났고 이 눈바가 역시 마찬가지로 조장의 역할을 해서 주변 사람들을 초청하고 Епафрас, он, получается, пошел в Лаодикию, там он встретился с Нимфаном, поставил его тоже как командира, там началось движение слова, и туда начали приглашать людей. 그래서 복음의 훈련과 전도라는 세계복음하는 사명을 심어주면서 눈바가 조장해서 이제 사역자가 됩니다. И вот в Нимфане было посеяно призвание к проповедованию, и этот Нимфан был поставлен как служитель. 그래서 이 에바브라는 라오디에 교회를 세워놓고 그 안에 계속 있었던 것이 아니라 순회를 했습니다. А вот Епафрас, он, получается, не находился в Лаодикии на этом месте постоянно, но он объезжал все города, поставил церковь в доме Нимфана и пошел дальше. 에바브라는 누구로부터 복음을 받았느냐? 바울로부터 복음을 받았습니다. А сам Епафрас вообще благую весть принял через Павла. 즉 바울이 에바브로에게 복음을 전하고 양육해서 사역자로 세웠고 Получается, что Павел передал Епафрасу благую весть, провел с ним воспитание, поставил его служителем. 이 에바브라는 골로새로 파송받아서 자기 고향인 골로새에서 골로새 교회를 세우고 다시 주변에 라오디게아 지역으로 가서 복음을 전해서 라오디게아 교회를 세웁니다. Получается, что Епафрас, он, получается, услышал благую весть, а потом он поехал к себе на родину, в Колосы, и там поставил церковь, а потом поехал вот в Лаодикию и поставил там Лаодикийскую церковь. 그래서 이처럼 하나님이 현장 속에 준비된 자를 만나게 하시고 복음을 받게 하시고 양육받게 하시고 훈련시켜서 사역자로 세워가지고 다시 파송해가지고 이 사역자가 파송된 지역에서 다시 같은 것을 반복해서 또 다른 제자를 세워나가는 이것이 다락방 운동입니다. Получается, Бог
дает встречу с теми, которых подготовил, и этим людям передается благая весть. Потом с этими людьми проходит воспитание, обучение. Эти люди утверждаются служителями, потом опять направляются на свои места действия, а потом идут в свои районы, и там ведут служение, и там опять утверждают других учеников. То есть все это повторяется. И вот это есть движение горницы. 이처럼 성경에 기록되어 있는 인물들은 오직 그리스도 답을 냈기 때문에 자기의 집을 말씀 운동의 장으로, 훈련의 장으로, 전도의 장으로 헌신한, 헌신한 것입니다. Таким образом, все библейские личности, которые выявили ответ Христом, становятся служителями и предоставляют свои дома для того, чтобы в их домах велось движение слова, движение проповедования. 자기 집을 완전히 오픈하고서 오직 그리스도 때문에 헌신한다는 것이 그렇게 쉬운 건 아니에요. Получается, что отдают свои дома ради благой вести, но на самом деле это не очень так легко сделать, чтобы проявить самоотверженность и предоставить свой дом под церковь. 여러분들은 그리스도로 오직 답을 내렸기 때문에 여러분들의 현장과 여러분들의 사역을 통하여서 제자를 훈련시키고 양육시키고 파송하기 위해서 여러분들이 살아가는 그 장소를 미션홈으로 헌신하기를 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы вы также могли стать таким служителем, чтобы могли пройти такое обучение, воспитание, чтобы вы могли проявить самоотверженность и предоставить свой дом для миссионерского дома. 다락방은 조장의 역할이 중요하다겠어요. А до этого мы говорили, что в горнице важную роль выполняет командир. 제 역할을 하는 조장이 세워진 다락방은 무너지지 않고 오히려 파급되고 확산됩니다. Поэтому, когда правильно утверждается командир, тогда эта горница не будет закрываться, но наоборот будет хорошо функционировать. 미션홈은 사역자가 중요합니다. А в миссионерском доме важное служение выполняет сам служитель. 그래서 사역자는 어떤 중심을 가지고 있어야 되느냐? 마태복음 16장 16절에서 20절처럼 오직 그리스도가 나의 답이고 그 그리스도께서 오늘도 그리스도로 역사하신다는 사실을 알고 믿고 있는 자가 사역자가 돼요. И какой должен быть служитель, что у него должно быть на сердце. Это Матфея 16:20. Служитель должен прийти к ответу только Христом, и он должен выявить, должен познать и верить в то, что Бог действует. 그리스도와 나의 정체성을 누려야 됩니다. И служитель также должен наслаждаться своей идентичностью тем, что Христос– это мой Христос. 요한복음 1장 12절 말씀처럼 그리스도로 말미암아 나는 자녀된 신분과 권세를 가지고 있다는 사실을 누리는 자가 사역자가 되어야 돼요. От Иоанна 1:12 служителем может стать тот, который действительно наслаждается Христом, наслаждается своим статусом и властью. 고린도전서 3장 16절 말씀처럼 성삼위 하나님이 나와 함께 하시고 계시다. 1 Коринфянам 3:16 служитель должен наслаждаться тем, что триединый Бог пребывает вместе с ним. 성삼위 하나님이 함께 하시기에 성부 하나님께서는 말씀을 주시고 그 말씀을 성취하시고 Так 성자 하나님인 그리스도께서는 내 삶을 통해서 구원의 축복을 이루시고 성령 하나님께서 성령으로 인도하시고 보호하시고 열매를 맺게 하신다는 사실을 확신해야 됩니다.
А потом дальше говорится о том, что так как триединый Бог пребывает вместе, то служитель должен верить в то, что Бог дает слово, исполняет его. Это Бог Отец, а Бог Сын дает благословение, спасение. Бог Дух Святой ведет, направляет, защищает, дает плоды. 사역자는 보호자의 권능에 함께한다는 사실을 확신하고 누려야 돼요. А также служителю необходимо с уверенностью наслаждаться силой престола. 시편 103편 19절부터 21절 말씀과 같이 보호자의 왕권을 가지고서 모든 것을 다스리시는 그 하나님께서 천군과 천사를 보내서 자신의 뜻과 말씀을 이루신다는 사실을 확신해야 됩니다. А Псалтырь 102, 19-21 говорится о том, что Бог управляет всем, и Бог отправляет ангелов, которые исполняют Его волю. 시공간을 초월하여 마태복음 28장 18절에서 20절 말씀은 시공간을 초월하여 하늘과 땅의 모든 건설을 가지고서 역사하신다는 사실을 확신해야 됩니다. Вот служитель должен верить в это. И также Матфея 28, 18, 20 говорится, что Господь имеет всю силу на небе и на земле, то, что Он превосходит время и пространство. Поэтому служителю необходимо наслаждаться этим. 누가복음 10장 19절 말씀처럼 나는 연약하지만 그리스도 안에 있고 성삼위 하나님이 함께 하시기 때문에 원수의 능력을 제어할 수 있는 권능이 내게 있다라는 사실을 확정해야 돼요. От Луки 10, 19 также служитель должен верить в то, что ему дана власть наступать на змей скорпионов, на всю силу вражью. 그리고 서밋 타임에 승리해야 됩니다. Также служителю необходимо побеждать во времени саммита. 기도가 무엇인지 이해를 하고 기도 응답이 무엇인지 알고 24 기도 속에 들어가 있어야 돼요. Служитель должен молиться, он должен понимать, что такое ответ на молитву, должен пребывать в 24-часовой молитве. 그러면서 사도행전 2장 42절 하나님의 말씀을 따라가는 자가 사역자입니다. Деяние 2:42 служителем может стать тот, кто следует за Божьим Словом. 자, 사역자는 어떤 자세를 갖추고서 사역을 해야 되느냐? В какую позицию должен занять служитель, чтобы вести свое служение? 복음을 바르게 이해해야 합니다. Служитель должен правильно понимать благую весть. 사단의 12가지 시스템을 알고 그 사단의 12가지 시스템을 이길 수 있는 답인 창세기 3장 15절, 출애굽기 3장 18절, 이사야 7장 14절의 주인이 바로 그리스도라는 사실을 깨달은 자입니다. Также служитель должен понимать, что такое 12 систем сатаны, и также служитель должен понимать, что единственный ответ на эти 12 систем сатаны — это Бытие 3:15, Исход 3:18, Исайя 7:14. Этот ответ есть Иисус Христос. 그래서 사역자는 날마다 말씀을 통해서 그리스도를 발견하고 믿음의 고백을 해야 합니다. И поэтому служителю каждый день через Слово нужно выявлять Христа и исповедовать свою веру. 말씀이 내 안에 살아 있어야 어제 역사하셨던 그 그리스도가 오늘 나에게 동일하게 역사하십니다. Только тогда, когда будет такая вера, тогда Христос, который вчера действовал, сегодня таким же образом будет действовать в моей жизни. 어제 함께했던 그리스도의 권능이 오늘 나와 함께하도록 하기 위해서는 말씀에 깨어 있어야 돼요. Для того, чтобы вчерашняя власть также была сегодня со мной, мы должны бодрствовать в Божьем Слове. 그래서
사역자는 말씀의 흐름을 따라가야 됩니다. А служитель должен находиться в течение Божьего Слова. 이사야 53장 5절에서 6절 말씀을 보면 우리의 허물과 죄악 때문에 상에 찔리고 찢긴다고 했습니다. 우리의 허물 때문에. В Исаии говорится, 53:5 говорится, что он был мучим за наши беззакония. 이사야 선지자를 통하여서 앞으로 우리의 구원자로 오실 이는 우리의 죄 때문에 우리의 허물 때문에 찢기고 피 흘린다는 사실을 이미 이사야 선지자를 통해서 예언을 했어요. Через пророка Исаия было пророчество о том, что он придет и понесет на себе наши грехи и преступления. 그래서 예수님은 이 이사야 선지자를 통해서 말씀하신 그대로 십자가 못 박혀 피 흘리시고 죽으신 거예요. По пророчеству Исаии Иисус был распят на кресте, пролил кровь и умер. 그래서 요한복음 19장 30절에 내가 다 이루었다고 말씀하신 것입니다. От Иоанна 19:30 он провозгласил, что все совершилось. 고린도전서 15장 3절부터 5절까지 한번 읽어보도록 하겠습니다. Давайте посмотрим 1 Коринфянам 15:3-5. 1 Коринфянам 같이 15:3-5 읽습니다. 내가 받은 вместе 것을 먼저 прочитаем. 너희에게 Ибо я 전하였노니 первоначально 이는 преподал 성경대로 вам, что и сам 그리스도께서 우리 принял, то 죄를 есть, что 위하여 Христос умер 죽으시고 за грехи наши по 장사진함 Писанию, 받으셨다가 что он 성경대로 погребен был, 사흘 만에 что 다시 воскрес в третий 살아나사 день по Писанию, 계백에 что 보이시고 явился 그의 Кифе, 열두 потом 제자에게 12. 오니. 즉 이사야 선지자를 통해서 예언한 말씀 그대로 예수님께서 십자가 못 박혀 피 흘리시고 죽으시고 그리고 다시 3일 만에 부활하셨어요. По пророчеству Исаии Иисус на кресте умер, воскрес по Писанию. 그래서 하나님의 말씀대로 죽으시고 하나님의 말씀대로 살아나신 그 예수님이 바로 그리스도라는 것입니다. По Писанию Иисус умер, по Писанию воскрес. Он есть Христос. 그래서 마태복음 16장 16절에 베드로가 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다라고 고백을 한 거예요. И поэтому Петр, Матфея 16:16 исповедовал, что ты Христос, Сын Бога Живого. 예수님께서는 하나님의 말씀대로 십자가 못 박혀 피 흘리시고 죽으시고 3일 만에 부활하실 그리스도라는 사실을 고백한 거예요. То есть, другими словами, Петр исповедовал, что Иисус, который был распят на кресте, который пролил кровь, умер и на третий день воскрес, есть Христос. 이 고백을 한 베드로에게 너는 이제 반석이라 내 반석에 내가 내 교회를 세울 것이고 음부의 권세가 이기지 못하는 권능을 줄 것이며 천국 열쇠를 주니까 네가 땅에서 매면 하늘에서 매고 땅에서 풀면 하늘에서 풀리라는 말씀을 주신 것입니다. Петру, который произнес это исповедание, Господь дал благословение. Он сказал: «Ты, Петр, на сем камне я поставлю церковь мою, и врата ада не одолеют ее. Что свяжешь на земле, будет связано на небесах, что разрешишь на земле, будет разрешено на небесах». 예수님께서 약속하신 이 말씀을 부활하시고 난 다음에 다시 제자들에게 다시 구체적으로 다시 확인을 시켜주십니다. После воскресения Иисус опять пришел к ученикам и еще раз подтвердил это слово. 내가 내 교회를 세우고 음부의 권세가 이기지 못하게 하고 너희가 기도하는 거 응답하게 하는 이것은 너희가 가서 모든 족속으로 제자를 삼을 때 그런 권능이 나타난다는 것을 확인시켜 주는 거예요. Получается, что Бог сказал, что я
на 7 камней я поставлю церковь мою, и врата ада не одолеют тебя, и буду давать тебе ответы на молитвы. И дальше он говорит: идите, научите все народы, поставьте учеников. Вот через это он еще раз подтверждает свое слово. 이 언약을 잡고 이 사명 속에 있을 때 세상 끝날까지 이 권능 가지고 너희와 함께 할 것이다. И когда вы возьметесь за завет, будете пребывать в своем призвании, тогда да Господь говорит, что «И сея с вами во все дни до скончания века». 마태복음 28장 16절 20절은 세계 복음화의 언약을 가진 자에게 내가 끝까지 권능 가지고 함께 하겠다는 확인입니다. То есть, другими словами, всем людям, которые держатся за завет всемирной евангелизации, Матфея 28, 16, 20, Господь обещает, что «Я с вами во все дни до скончания века». 마가복음 16장 15절에서 20절을 보면 마가복음 16장 15절에서 20절 한번 찾아서 읽어보도록 하겠습니다. Давайте посмотрим Марка 16, 15, 20. Марка 16, 15, 20. И сказал им: идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всей твари. Кто будет веровать и креститься, спасен будет, а кто не будет веровать, осужден будет. У веровавших же будут сопровождать сии знамения. Именем моим будут изгонять бесов, будут говорить новыми языками, будут брать змей, и если что смертоносно выпьют, не повредит им, возложат руки на больных, и они будут здоровы. Итак, Господь после беседования с ними вознесся на небо и воссел одесную Бога, а они пошли и проповедовали везде при Господнем содействии и подкреплении слова последующими знамениями. Аминь. 네, 만민에게 복음을 전파할 때 함께 하는 것으로 끝나는 것이 아니라 함께 역사하시겠다고 말씀하고 있어요. Здесь говорится о том, что когда вы будете идти по всему миру и проповедовать, Бог не только пребудет вместе с нами, с вами, но также говорится, что Он будет вам содействовать и подкреплять словом. 마가복음 16장 20절 다시 한번 읽어보면 제자들이 나가 두루 전파할세 주께서 함께 역사하사 그 따르는 표적으로 말씀을 확실히 증언하시니라. Марка 16:20. Они пошли и проповедовали везде при Господнем содействии, подкреплении слова, последующими знамениями. 그래서 말씀을 통해서 그리스도를 발견하고 그 그리스도를 누리고 그 그리스도를 삶을 통해서 나타나는 자에게 하나님께서는 말씀대로 성취하시고 말씀대로 권능을 주시고 말씀대로 역사하신다는 것입니다. Получается, что в жизни человека, который выявит Христа, который будет наслаждаться Христом, Бог будет действовать и по слову, по своему обещанию будет исполнять это слово, будет являть свою силу. 그래서 사역자는 이 그리스도를 바르게 알고 이해하고 누려야 됩니다. Поэтому служителю нужно правильно понимать Христа, знать Христа и наслаждаться. 그리고 그 안에는 모든 지혜와 보화가 감춰져 있다고 말씀하고 있어요. Потому что во Христе сокрыты все сокровища премудрости и видения. 빌립보서 1장 6절에 보면 그리스도 예수의 날까지 이루신다고 약속하고 있습니다. К Филиппийцам 1:6 обещание о том, что Бог будет исполнять свое слово до дня Господа. 그래서 내가 누구냐? Поэтому кто я такой? 미션홈 사역자로서 오직 그리스도의 답을 가지고 그 답을 누리고 그 답을 나타내는 자라는 정체성을 항상 확인해야 됩니다. И поэтому мы должны постоянно проверять свою идентичность, утверждаться в своей идентичности. Мы служителя миссионерского дома. Мы те люди, которые пришли к ответу только Христом, которые наслаждаются этим ответом. Это есть наша идентичность. 이사야 43장 18절에서 20절 말씀처럼 옛것에
매이지 말아야 합니다. Дальше говорится о том, что не надо связывать себя прошлым. 이전 것은 지나갔습니다. 새 А, 것이 дре- 되었습니다. Древнее прошло, теперь все новое. 그래서 여러분들이 말씀을 매일 묵상해야 되는 거예요. Поэтому надо каждый день размышлять над Божьим Словом. 어제 했던 사역이 오늘 그대로 반복되는 것이 아니라 새로운 사역이 되는 것입니다. Поэтому то служение, которым вы вчера занимались, не должно быть сегодня таким же. Оно должно быть новым. 여러분들이 미션홈을 할 때 사명자로 생각되는 자들을 불러서 같이 생활하면서 복음과 기도와 사명과 삶을 심어주고 치유해주는 그 과정 속에서 같은 흐름이 매일매일 반복됩니다. Получается, что когда вы будете вот служителем, и вы увидите в миссионерском доме человека призванного, тогда надо сеять в него благую весть, помогать ему молиться, сеять в нем призвание для того, чтобы он исцелялся. То есть вот такое действие должно постоянно повторяться по-новому. 훈련 받는 대상자들도 사명자들도 거의 같은 사람이에요. Вот объекты обучения, призванные, почти все одинаковые. 하는 일도 비슷합니다. И то, чем они занимаются, тоже почти у всех одинаковое. 그래서 어제 했던 것을 그대로 답습하는 것이 아니에요. И поэтому это не говорит о том, что вы делаете то же самое, что вчера. 대상과 흐름과 하늘이 똑같지만 어제와 오늘이 다른 것입니다. Конечно, может быть, объекты служения, может быть, течение одинаковое, но вчера и сегодня это уже разные понятия. 그래서 사역자는 똑같은 일을 되풀이하는 것처럼 보이지만 똑같은 것이 되지 않도록 하기 위해서 말씀과 기도에 깨어 있어야 돼요. Служителю, конечно, может показаться, что вчера было такое служение, сегодня такое же служение. И для того, чтобы не казалось так, служителю нужно постоянно бодрствовать в слове и молитве. 오늘이라는 시간표는 어제와 다른 시간표입니다. Почему? Потому что сегодняшнее расписание отличается от вчерашнего расписания. 그래서 오늘을 향하신 하나님의 은혜가 다르고 하나님의 역사가 다릅니다. И сегодняшняя благодать, сегодняшнее Божье действие отличается от вчерашнего. 그래서 사역자는 똑같은 날이 반복되는 것이 아니라 매일 새로운 날이다. Поэтому у служителя нет одинаковых повторяющихся дней, потому что каждый день это новый день. 그래서 사역자는 그 새로운 날에 하나님께서 행하실 새로운 사역과 응답을 놓고 말씀 잡고 기도해야 됩니다. И поэтому служителю, чтобы каждый день был новый день, нужно молиться за свое служение и получать ответы. 그리고 동기를 버려야 됩니다. А служителю также нужно отбросить все свои мотивы. 육신적인 동기 가지고 있으면 그것을 죽여야 돼요. Нужно остерегаться, если у вас есть плотские физические мотивы. 사도행전 16장 15절 한번 보도록 하겠습니다. Деяние 16:15 посмотрим. Деяние 16:15. 같이 있습니다. 그와 Вместе 그 집이 다 прочитаем. 세례를 Когда же 받고 крестилась 우리에게 она и 청하 이르되 домашние ее, 만일 то 나를 просила 죽이는 нас, 자로 говоря: «Если вы 알거든 내 признали меня 집에 들어와 верную 유하라 Господу, то 하고 войдите в 강건하여 дом мой и 머물게 живите у 하니라. меня». И убедила нас. 즉 루디아는 오직 복음이라는 동기를 가지고 자기 집을 내놓은 거예요.
У Лидии был мотив только благая весть, и поэтому она смогла предоставить свой дом. 이렇게 될 때 하나님은 제자를 붙이십니다. А когда так получается, тогда Бог прикрепляет учеников. 그래서 미션홈 사역자는 또 다락방 사역자도 마찬가지지만 땅의 지체를 죽여야 됩니다. И также вот служителю миссионерского дома, так же как служителю горницы, надо умертвить все свои земные члены. 골로새서 3장 5절에서 6절 한번 같이 읽도록 하겠습니다. Колоссянам 3, 5, 6 об этом говорится. Вместе прочитаем. Колоссянам 3, 5, 6. «Итак, умертвите земные члены ваши, блуд, нечистоту, страсть, злую похоть и любостяжание, которое есть идолослужение, за которое гнев Божий грядет на сынов противления, в которых вы некогда обращались, когда жили между ними». 자, 땅의 지체를 죽이라는 것 여러 가지가 나왔습니다. А 즉, здесь, 뭔 소리냐? 우상 숭배하지 말라는 거예요. здесь говорится «умертвите земные члены ваши». То есть здесь говорится, что нельзя поклоняться идолам. 사역자가 흔히 빠지게 되는 우상 숭배가 뭐냐? А что является идолом для служителя? 내가 복음의 말씀을 주고 양육하고 훈련시키고 치유하는 것으로 착각하는 게 사역자의 우상 숭배예요. Вот служитель часто обманывается и заблуждается, и он думает, что я служитель, я передаю слово, я провожу воспитание, обучение, я исцеляю. И вот таким образом служитель обманывается, и вот для него это является идолом, 내가 하는 것이 아니라 하나님이 하시는 것입니다. потому что это все не я делаю, а Бог. 그래서 하나님이 하실 수 있도록 기도에 깨어 있어야 돼요. Поэтому нужно бодрствовать в молитве, чтобы Бог это все сам совершал. 누가복음 9장 23절에서 25절에 보면 자기 십자가를 지고 따라오라고 말씀하고 있어요. От Луки 9 глава говорится, что возьми свой крест и следуй за мной. 자기 십자가를 지라는 것은 내 생각과 내 기준을 버리라는 것입니다. А что значит возьми свой крест? Это значит, что нужно отбросить свои мысли и критерии. 내 생각대로 미션홈을 운영하는 것이 아니라 하나님의 계획은 영혼 구원을 위해서 제자 세우는 것입니다. А вот миссионерский дом мы не должны вести своими мыслями, то есть управлять своими мыслями. Почему? Потому что по Божьему плану мы должны все делать и являть Божьих учеников. 하나님의 뜻과 계획을 이루기 위해서 미션홈을 해야 돼요. А миссионерский дом мы должны открывать для того, чтобы совершалась Божья воля и Божий план. 그래서 항상 하나님 앞에서 생각해야 됩니다. И поэтому все наши мысли должны быть всегда перед Богом. 그리고 기도를 바르게 이해하고 누려야 됩니다. А служитель должен правильно понимать молитву и наслаждаться молитвой. 우리가 기도해야 될 기도 제목의 첫 번째는 무엇이냐? 마태복음 6장 33절입니다. А первая тема молитвы, которая должна быть у служителя, это Матфея 6:33. 먼저 그의 나라와 의를 구해라. Ищите же прежде Божьего Царства и правды Его. 그래서 먼저 그의 나라와 의를 구하기 위해서 시간을 정해놓고 다니엘 6장 10절에 봤을 때 시간을 정해놓고 아침, 점심, 저녁에 하나님께 기도했어요. И для того, чтобы прежде всего искать Божьего Царства и правды Его, нам необходимо определить время, как в Данииле 6:10 говорится, чтобы молиться утром, днем и вечером. 먼저 그의 나라와 의를 구하는 것이 삶 속에서 지속적으로 이루어져야 된다는 것입니다.
И вот мы должны постоянно искать прежде Божьего Царства и правды Его, чтобы все это претворялось в нашей жизни. 로마서 33장 1절에 3절에 보면 때로는 부르짖는 기도도 필요합니다. А иногда говорится в послании к римлянам, что мы должны молиться с громким голосом. 기도를 할 때 요한복음 15장 7절 말씀을 잡고 기도해야 됩니다. То есть взывать к Богу мы должны. От Иоанна 15:7 говорится, что мы должны пребывать в Слове, когда молимся. 요한복음 15장 7절 알고 있는 내용이지만 다시 한번 찾아서 읽어보도록 하겠습니다. Мы знаем с вами хорошо содержание от Иоанна 15:7, но давайте еще раз вместе найдем и прочитаем. От Иоанна 15:7. «Если пребудете во мне, и слова мои в вас пребудут, то чего не пожелаете, просите, и будет вам». Аминь. 너희가 내 안에 있고 그리스도 안에 있고 그리스도 안에 있는 자가 내 말이 너희 안에 거하면 말씀을 잡고 있으면 무엇이든지 원하는 대로 이루리라고 말씀하고 있어요. «Если пребудете во мне, и слова мои в вас пребудут, то чего не пожелаете, просите, и будет вам». 그래서 하나님이 주시는 말씀을 잡고 기도해야 합니다. Поэтому молиться надо, взявшись за Божье Слово. 기도할 때 어떤 일이 일어나는지도 알고 기도해야 됩니다. А также нужно знать, что происходит во время молитвы, и зная об этом, надо молиться. 기도할 때 보좌의 문이 열립니다. Когда мы молимся, открываются двери престола. 마태복음 16장 19절에 보면 내가 천국 열쇠를 준다고 했어요. Матфея 16:19 Господь говорит: «Я дам тебе ключи небесного царства». 그래서 기도할 때 하나님은 보좌의 문을 여시고 시편 103편 20절에 22절 말씀처럼 시공간을 초라하여 주의 천국과 천사를 파송하십니다. А Матфея 16:19 говорится о том, что когда мы молимся, Бог открывает двери престола. Псалтырь 102, 20-22, когда мы молимся, Бог отправляет воинство ангелов небесных, которые исполняют Божью волю. 기도할 때 보좌의 권능이 나타나서 우리의 대적들이 결박됩니다. А когда мы молимся, проявляется сила престола, сокрушаются наши противники. 그리고 내가 가진 권능이 무엇인지를 바로 알아야 됩니다. А также мы должны знать, какая сила, какая власть дана нам с вами. 나는 연약한 존재지만 그리스도에서 말씀 잡고 기도할 때 누가복음 10장 19절 원수의 능력을 제어하는 힘이 생기고 마태복음 А, 10장 1절 약한 것을 고치는 권능이 주어지게 됩니다. Бог знает, что я слабый, поэтому, когда я молюсь, держась за Божье Слово, от Луки 10:19 Бог дает власть наступать на всю силу вражью. И потом Матфея 10:1 Бог дает власть изгонять бесов и исцелять всякие болезни. 주께서 함께 역사하십니다. Господь всегда пребывает вместе и производит свое действие. 그래서 미션홈 사역자 또는 다락방 사역자 동일합니다. 복음과 전도에 어느 것이 유익한가를 생각하고 판단하고 선택하면 됩니다. И поэтому, что служителю миссионерского дома, что служителю горницы, всегда нужно думать о том, что выгодно, что является прибылью для благой вести, для проповедования. И вот думая об этом, служителю нужно принимать решения какие-то или судить. 예, 미션홈의 목표는 잠시 쉬고 난 다음에 시작하도록 하겠습니다. После перемены будем говорить о цели миссионерского дома. 예, 2시에 시작하도록 하겠습니다. Перемена 10 минут, ровно в 10 продолжим. 네, 미션홈의 목표에 대해서 보도록 하겠습니다. Цель миссионерского дома. 미션홈을 통해서
사명자가 요한복음 20장 31절 하나님께서 성경을 우리에게 남겨주신 이유와 목적을 바로 알도록 만들어주는 것입니다. А через миссионерский дом призванному нужно помочь, чтобы он понял, для чего Бог написал Библию от Иоанна 20:31. 하나님은 우리에게 성경을 남겨주신 이유와 목적이 요한복음 20장 31절에 나와 있습니다. От Иоанна 20:31 здесь говорится о причине, по которой Бог оставил для нас Библию, и о цели написания Библии. 요한복음 20장 31절 찾아서 읽어보도록 하겠습니다. Давайте вместе найдем, прочитаем от Иоанна 20:31. 같이 있습니다. Вместе 오직 прочитаем. 이것을 Сие 기록함은 же написано, дабы вы 너희로 уверовали, что 예수께서 Иисус 하나님의 아들 есть Сын Божий, 그리스도이심을 믿게 и 하려 веруя, 하며 имели жизнь 또 во 너희를 имя 믿고 Его. 그 이름을 힘입어 생명을 얻게 하려 함이니라. Аминь. 즉 하나님이 우리에게 성경을 남겨주신 이유는 뭐냐? 예수께서 하나님의 아들 그리스도임을 믿게 하려 합니다. А почему Бог 목적, оставил нам с вами после себя Библию? 그리고 목적은 뭐냐? 그 예수 그리스도를 믿음으로써 생명을 얻게 하기 위함이다. Чтобы вы уверовали, что Иисус есть Христос. А цель написания Библии для того, чтобы, веруя, вы имели жизнь во имя Его. 그래서 성경에 기록되어 있는 모든 사건과 인물들, 설교에서 나타나는 모든 상황들은 전부 다 뭘 얘기하기 위한 것이냐? 예수가 그리스도시고 그가 구원자시고 그를 믿을 때 우리의 생명이 구원받는다는 사실을 나타내는 것입니다. Поэтому все события, все личности, о которых описано в Библии, говорят о том, что Иисус есть Христос, что Он есть Спаситель, что Он пришел на эту землю, чтобы дать нам спасение. 그래서 말씀을 통해서 그리스도를 발견하고 고백할 수 있도록 만들어주는 것이 미션입니다. И поэтому в миссионерском доме помогают, чтобы через Божье Слово выявили Христа и исповедовали Иисуса Христом. 말씀을 가지고 이 세상의 문제는 사단의 12가지 문제에 걸려 있음을 보고 그 12가지 문제에 세상을 살릴 수 있는 것은 오직 그리스도밖에 없다는 사실을 발견하고 고백하게 만드는 것입니다. И также в миссионерском доме помогают, чтобы могли выявить через Слово 12 проблем сатаны, чтобы могли выявить то, что только Христос является ответом на все эти проблемы. 사명자 개인 하나하나에게 그리스도 안에서 내가 누구인지를 말씀을 통해서 확립하고 또 그리스도 안에서 말씀 잡고 기도할 때 하나님은 어떻게 응답하시는지를 보게 만들어줘야 됩니다. И также в миссионерском доме через Слово нужно помочь каждому человеку утвердиться в том, чтобы он понял, кем он является, то есть чтобы он знал, кто я. И также нужно помочь этому человеку, чтобы через Слово и молитву он мог обрести ответы на свои молитвы. 사도행전 1장 1절에서 8절 오직 그리스도 하나님 나라와 그 일 그리고 성령 충만 이것이 나와 그리스도와의 관계입니다. Деяния 1:1-8. Только Христос, только Божье Царство, только дела Божьего Царства, только переполнение Святого Духа. Это есть отношение меня со Христом. 오직 그리스도 안에서 하나님 나라가 임하여 성령 충만 속에 있게 되면 모든 장소와 시간과 일어나는 일 속에 성삼위 하나님이 함께 하시고 그리스도의 권능이 함께 하신다는 사실을 발견하고 확인하고 체험하게 됩니다. И поэтому, когда во Христе будет сходить Божье Царство, когда во Христе мы будем переполнены Святым Духом, тогда во всех местах, на всех местах действия, во всех делах мы будем испытывать то, что триединый Бог пребывает вместе, и будем испытывать Его власть. Вот этому помогает научиться в миссионерском доме.
사도행전 1장 14절 이 언약의 흐름 속에서 기도하게 되면 하나님이 전도의 문을 여시고 보좌의 축복과 능력과 역사로 임재하신다는 사실을 확인하는 증인이 됩니다. А если мы будем находиться в течении завета и будем держать за слово молиться, тогда Бог, Деяние 1:14, будет открывать двери. 그렇게 됨으로써 모든 일이 말씀 성취의 도구가 돼요. И тогда все, что происходит, все, что мы делаем, будет являться орудием для исполнения Божьего Слова. 준비된 제자와의 만남이 일어나게 되고 Будет происходить встреча с подготовленными учениками. 내가 있는 현장 속에 복음이 증거되어지고 확산되어지고 На местах действия, на которых мы будем находиться, будет распространяться и свидетельствоваться только благая весть. 재창조되어짐으로써 성령이 역사하시는 증거를 갖게 됩니다. Будет происходить действие нового сотворения, и тогда Святой Дух будет давать нам свидетельство. 사역자나 사명자가 같이 주께서 함께 역사하신다는 사실을 말씀을 통하여서 정리하고 확인하는 것입니다. Что служителю, что призванному через слово надо убедиться в том, что Бог содействует во всем. 그래서 삶 속에서 주께서 함께 역사하시는 것은 그리스도 안에서 예배를 통해 주신 말씀이 내 삶 속에 살아있을 때, 적용하고 실천할 때 주께서 함께 역사하십니다. Когда в нас будет жить слово с кафедры, когда мы будем держаться за него, применять его, тогда Господь будет пребывать вместе и действовать. 이것을 확인하고 보는 눈을 열어주는 것이 미션홈에서 해야 될 것입니다. А в миссионерском доме нужно помочь людям, чтобы они могли открыть на это глаза, чтобы могли взяться за это. 내 제자가 아니라 그리스도의 제자요 교회의 제자로 확립하는 것입니다. И также не своих учеников надо утверждать, а учеников Христа, учеников церкви. 초신자에게는 예수가 왜 오셨으며 오신 목적이 무엇이고 하신 일이 무엇이고 그 예수가 나와 어떤 관계가 있는지를 말씀을 통해서 확립시켜주는 것이 미션홈에서 해야 될 일입니다. Также в миссионерском доме новичкам нужно объяснить, кто такой Христос, для чего Он пришел, что Он делает, какие действия производит. 사단의 12가지 전력에 묶여있는 불신자들은 어떤 상태로 세상을 살아가는지 그리고 기도와 전도가 무엇인지 이해를 할 수 있도록 돕는 것이 미션홈입니다. Также в миссионерском доме нужно помочь людям понять, в каком состоянии находятся неверующие люди. Надо объяснить, что они находятся в 12 стратегиях сатаны. И также нужно помочь, чтобы правильно понимали молитву и проповедование. 그리고 성경을 그리스도의 관점과 전도의 관점에서 볼 수 있도록 돕는 역할을 하는 것이 미션홈입니다. И также в миссионерском доме нужно помочь понять с точки зрения благой вести совершенство, с точки зрения проповедования совершенства Христа. 신자 중에서 제자가 보여지면 말씀을 통해서 오직 그리스도로 답을 내도록 도와줘야 됩니다. Поэтому, когда вы видите среди верующих людей, которые могут стать учениками, тогда нужно таким людям помочь через слово выявить ответ только Христом. 그 삶을 통해서 말씀 그대로 하나님이 성취하신다는 사실을 확인하고 체험할 수 있도록 돕는 것입니다. Надо помочь таким людям, чтобы через слово они могли сами утвердиться в этом слове, могли испытать это, познать на личном опыте.
그래서 전도 제자로 확립하는 것입니다. чтобы они могли увидеть исполнение слова и поставить этих людей учениками. 하나님이 기뻐하시는 일이 무엇이냐? Что угодно Богу. 예비된 전도 제자를 찾아 확립시켜 하나님의 인도를 받게 하는 것입니다. Богу угодно, чтобы мы находили подготовленных учеников, чтобы мы утверждали их, чтобы они получали водительство. 사역자들은 말씀 운동을 해야 될 이유가 사명자를 찾아 제자를 세우는 것에 있음을 알아야 됩니다. А также служителю нужно знать, для чего нужно вести ему движение слова, для того, чтобы находить призванных и ставить их учениками. 사명자를 제자로 세워 하나님의 뜻과 계획인 한 지역을 살리고 세계에 복음화할 수 있도록 돕는 것이 하나님이 기뻐하시는 일입니다. А Богу угодно, чтобы через движение слова призванные утверждались учениками, чтобы они могли понять Божию волю и Божий план, то есть чтобы они могли евангелизировать район и чтобы они могли совершать евангелизацию мира. 자, 10강 보도록 하겠습니다. 10-я лекция. 하나님은 어떤 일꾼을 전도에 쓰시느냐? Какого работника Бог использует в проповедовании? 믿음의 결국은 영혼 구원입니다. Достигая, наконец, спасения душ. 전도는 하나님의 최대의 관심사입니다. Проповедование– это то, на что обращено все Божье внимание. 예수님이 이 땅에 오신 것도 전도하기 위해서 오셨다고 말씀하고 있어요. Также в Слове говорится, что Иисус пришел на эту землю, чтобы проповедовать. 한 영혼을 전도해서 하늘나라에 그 이름이 기록되게 만들고 양육하여서 제자로 세워 전도할 수 있도록 만드는 것만큼 영광된 것은 없습니다. Вот нужно благовествовать потом, чтобы этот человек оставил свое имя в книге жизни на небесах, и поэтому нужно проводить с ним воспитание, ставить его учеником. И для Бога нет наивысшей славы, которую мы бы ему могли преподнести. 하나님의 목적이 여기에 있어요. В этом заключается вся Божья цель. 하나님의 성경을 남겨주신 목적도 여기에 있습니다. В этом также заключается цель, с которой Бог оставил после себя нам Библию. 예수를 그리스도로 믿고 구원받게 하는 것. Это вера в Иисуса Христа и спасение. 자, 그러면 하나님은 어떤 일꾼을 쓰시느냐? 첫 번째, 예수 그리스도를 바르게 아는 자입니다. Какого работника Бог использует проповедование? Первое– это того, кто правильно знает Иисуса Христа. 많은 사람이 예수 그리스도를 틀리게 알고 있어요. Многие люди имеют неправильное понимание о Христе. 마태복음 16장 13절에 예수님께서 가이오 빌립보 지방에서 제자들에게 물어봐요. 나를 따라오는 이 많은 사람들이 나를 누구라고 하느냐? 그랬더니 어떤 이는 세례 요한이요, 어떤 이는 엘리야요, 어떤 이는 예레미야요, 어떤 이는 선지자 중에 하나라고 하나이다. 라고 대답을 해요. Матфея 16 глава, 13 стих. Иисус, когда пришел в Кесарию Филиппову, спросил своих учеников: вот эти люди, толпа, которая следует за мной, за кого меня почитают? И тогда ученики сказали, что кто-то почитает Иисуса за Иоанна Крестителя, кто-то за Илию, Иеремию, кто-то за одного из пророков. 이 마태복음 16장 13절에 대한 질문을 제자들이 하는데 이 제자들이 많은 무리가 이렇게 대답합니다라고 대답을 해요. Вот когда Матфея 16:13 Иисус спросил учеников, за кого люди меня почитают, ученики так ответили. 그런데 어찌 보면
예수님을 세례 요한이나 엘리야나 예레미야나 선지자 중에 하나로 알고 있는 것이 제자들의 모습일 수 있습니다. И можно даже сказать, что образ учеников был таким же, что они тоже почитали Иисуса за Иоанна Крестителя, Иеремию, Илию или одного из пророков. 예수님이 무리들이 나를 어떻게 생각하느냐에 대해서는 바로 대답이 나왔어요. И когда вот, значит, он спросил, эта толпа, за кого меня почитает, тогда сразу ему дали ответ. 바로 대답이 나왔다는 것은 이 제자들이 평상시에 자신이 생각하고 있는 예수님의 모습이기 때문에 바로 대답이 나온 것입니다. А почему сразу дали ответ? Потому что сами в обычное время они сами почитали Иисуса таким, то есть представляли его в таком образе. 제자들의 반 예수님을 이렇게 생각하고 있는 모습이 우리들 속에도 있을 수 있습니다. И, может быть, такой образ тоже есть у нас. 그 대답을 듣고 나서 예수님이 제자들에게 물어봅니다. А после этого ответа Иисус спросил учеников: 그렇다면 너희는 나를 누구라고 생각하느냐? «Тогда вы за кого меня почитаете?» 그때 제자들이 즉시로 대답을 못해요. А вот тогда вот ученики, они сразу не могли дать ответ. 왜? 세례 요한이나 엘리야나 예레미야나 선지자 이런 모습 이외에는 생각하지 못했기 때문에. Почему? Потому что они не видели в Иисусе другого образа, кроме вот как Иоанн Креститель, Илия, Иеремия или пророк. 제자들이 대답하지 못하고 머뭇거리고 있을 때 베드로가 마태복음 16장 16절에 고백을 합니다. Когда ученики не могли ответить, тогда Петр, Матфея 16:16, исповедовал. 이 고백을 했을 때 예수님이 뭐라고 말씀하세요? 이것을 알게 하는 혈육이 아니라 하늘에 계신 내 아버지시니라. И когда он так исповедовал, тогда Иисус что сказал? Что не кровь и плоть тебе открыли это, но Отец мой, сущий на небесах. 우리가 그리스도 안에 있으며 그리스도의 말씀을 받고 오직 그리스도로 하면서 실제적인 삶과 실제적인 내 영적 상태가 혹여나 예수님을 그리스도가 아닌 세례요한이나 엘리야나 예레미야나 선지자 하나로 생각하고 있는 부분이 있는지 점검을 해봐야 됩니다. Поэтому находимся ли мы во Христе, реально ли мы живем во Христе, и нам надо проверить себя. Возможно, мы тоже почитаем Христа, Иисуса Христа за Иоанна Крестителя, Илию, Иеремию или одного из пророков. 왜 제가 이런 얘기를 하느냐? Почему сейчас я говорю об этом? 머리로는, 지식으로는 잘 알고 있어요. Потому что в голове у нас все это есть, знания у нас есть. 그런데 그것이 내 내면적으로 생각과 마음적으로 확실하게 답을 냈느냐라는 부분들은 모릅니다. Здесь вот Иисус, Он спрашивает, вот в мысли, в сердцах, вы действительно это понимаете? 이 부분은 본인이 알고 있고 하나님이 알고 있고 사단이 알고 있어요. Только вы сами знаете о своем духовном состоянии, об этом знает также Бог и знает об этом сатана. 그래서 지식적인 그리스도가 아니라 사실적인 그리스도가 나와 여러분의 그리스도가 되기를 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы Христос был реальным Христом, а не только в знаниях. И желаю, чтобы Христос был вашим Христом. 예수와 그리스도란 단어의 뜻이 무엇입니까? А что значит Иисус и что значит Христос? Смысл этих слов. 예수는 구원자의 이름으로서 자기의 백성을 죄에서 구원할 자라는 뜻을 가지고 있어요. Иисус это имя Спасителя, которое означает, что Он спасет людей своих от грехов их. 그리스도는 구원자의 직분입니다.
А Христос– это должность Спасителя, 기름 부음을 받은 자. которая означает помазанник. 구약에 하나님의 기름을 부어 세운 자는 세 가지 직분입니다. В Ветхом Завете елеем помазывали, когда назначали на 3 должности. 선지자를 세울 때, Когда 제사장을 세울 때, назначали пророков, священников, 왕을 세울 때 когда ставили царей, 기름을 부어서 세워요. ставили их через помазание. 그래서 하나님의 구약의 시대에 기름 부어 세운 선지자, 제사장, 왕의 이 세 가지 직분을 예수님이 동시에 이루셨기 때문에 그래서 예수님을 그리스도라고 하는 것입니다. Вот Иисус одним разом исполнил 3 должности, на которые ставились люди через помазание в Ветхом Завете, и поэтому Он является Христом. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이심이라는 이 속에는 예수님은 인성을 가지고 있을 뿐만 아니라 신성을 가지고 있는 분이라는 고백이에요. Ты Христос, Сын Бога Живого. Это исповедание, в котором говорится не только о человеческой природе Иисуса, но также говорится о божественной природе Иисуса. 즉 주는 그리스도시요라는 것은 예수님께서는 십자가 못 박혀 피 흘리시고 죽으심으로써 그리스도가 되기 위해서 오신 분이십니다. Ты Христос. Здесь говорится о том, что вот Иисус для того, чтобы стать Христос, пришел на эту землю, был распят на кресте, пролил кровь и умер и воскрес. 살아계신 하나님의 아들이시라는 것은 죽음을 당하여도 죽음에 묶이지 않고 다시 부활하여서 그리스도를 성취시킬 하나님이시라는 고백입니다. А Сын Бога Живого– это означает, что Он преодолел смерть, Он не был связан с смертью. 그래서 예수님께서 십자가를 에서 피 흘리시고 죽으신 것은 모든 문제를 해결하는 사건이에요. И получается, что на кресте Он умер, пролил кровь и решил все проблемы. 십자가 대속을 통하여서 예수님이 참 선지자, 참 제사장, 참 왕이 된 것입니다. Через искупление Иисуса на кресте Христос стал истинным царем, первосвященником и пророком. 요한복음 14장 6절에 뭐라고 말씀하십니까? Иоанна 14:6 о чем говорится? 내가 곧 길이요 진리요 생명이니 나로 말미암아 정한 아버지께로 올 자가 없느니라. Я есть путь, истина и жизнь. Никто не приходит к Отцу, как только через меня. 하나님을 만나고 하나님과 화목하게 하는 유일한 길로 왔다는 것을 말씀을 통해서 확인시켜 주고 계십니다. То есть здесь говорится о том, что нужно проверить в Слове, о том, что Он дает нам встречу с Богом, и также Он примиряет нас с Богом. 이 예수님께서 골로새서 1장 13절의 말씀을 보면 그가 우리를 흑암의 권세에서 건져내사 그의 사랑의 아들의 나라로 옮기셨으니라고 말씀하고 있습니다. Также Колоссянам 1:13 говорится, что Он избавил нас от власти тьмы и ввел в царство возлюбленного Своего Сына. 흑암의 호적을 가지고 있던 우리를 하나님 나라의 호적으로 바꾸어졌다는 것입니다. Это говорит о том, что изменилось наше родословие. То есть если мы когда-то находились во власти тьмы, то теперь мы вошли в царство возлюбленного Божьего Сына. 그래서 예수님이 참 선지자라는 겁니다. Поэтому Иисус является истинным пророком. 로마서 8장 2절에 보면 죄와 사망의 법에서 너희가 해방받았습니다. К Римлянам 8:2 говорится о том, что закон Духа жизни во Христе освободил нас от закона греха и смерти. 죄와 사망의 법에서 해방받음으로써 로마서 6장 18절 죄의 종노릇하던 우리가 의의 종이 되었다고 말씀하고 있어요.
Так как мы уже освобождены от закона греха и смерти, поэтому в Писании к римлянам также говорится, что мы уже не являемся рабами греха. 그래서 이 예수님은 참 제사장이라는 것입니다. А, Поэтому Иисус — это истинный первосвященник. 요한일서 3장 8절에 보면 하나님의 아들이 이 땅에 오신 마귀를 멸하기 위함이시라고 말씀하고 있습니다. 1 Иоанна 3:8. «Для сего-то явился Сын Божий, чтобы разрушить дела дьявола». 히브리서 2장 14절에 보면 죽음으로써 죽음의 세력을 잡은 자를 없이 하셨다고 말씀하고 있습니다. Дальше к Евреям 2:14 говорится, что своей смертью Он устранил смерть. 즉 죽음의 세력을 가지고 있는 자, 사망의 권세를 가지고 있는 자, 사단과 마귀를 완전하게 멸하시고 박살내시는 권능을 가지고 있기 때문에 이 예수님은 참 왕이십니다. Говорится, что дабы смертью лишить силы имеющего державу смерти, то есть дьявола, и поэтому Он есть истинный первосвященник. 예수님께서 이 그리스도 일을 이루시고 그리스도 일을 우리의 삶 속에 이루시기 위해서 부활하신 것입니다. Иисус выполнил дела Христа. Для того, чтобы выполнить дела Христа в нашей жизни, Он воскрес. 그래서 지금도 살아서 역사하고 계시는 거예요. И сейчас Он живой и действует. 그리스도의 부활로 말미암아 성삼위 하나님이 우리 안에 임재하게 되는 것입니다. Благодаря воскресению Христа, триединый Бог сейчас пребывает внутри нас. 임재하는 것뿐만 아니라 우리를 붙드시고 완전한 길로 인도하십니다. Он не только пребывает внутри нас, но Он поддерживает нас и ведет на правильный путь. 우리의 기도를 들으시고 응답으로 역사하십니다. Также Он слышит наши молитвы и отвечает. 그리고 우리가 있는 곳에, 우리가 관계된 곳에, 우리가 하나님 일 속에 함께 하십니다. И на всех местах, где мы находимся, на всех местах действия, которые имеют к нам какое-либо отношение, Он пребывает вместе с нами. 그리스도의 부활로 인하여서 이런 일들이 우리의 삶 속에 실제화되고 사실화되는 것입니다. Благодаря Христу все это в реальности происходит на наших жизненных местах действия. 그렇기 때문에 우리의 삶을 통하여서 그리스도의 삼직의 권세를 날마다 누려야 됩니다. Поэтому в своей жизни мы постоянно должны наслаждаться благословением 3 должностей Христа. 베드로전서 2장 9절 한번 찾아서 읽도록 하겠습니다. Давайте посмотрим 1 Петра 2:9. 같이 찾아서 읽도록 하겠습니다. 1 Петра 2:9 вместе прочитаем. «Но вы, род 그러나 너희는 избранный, 택하신 царственное 족속이요 왕 같은 священство, народ 제사장이 святой, люди, 되시고 взятые в удел, 거룩한 дабы 나라요 그의 возвещать 소유가 된 совершенство, 백성이니 이는 너희를 어두운 데서 불러내어 그의 призвавшего вас из тьмы в чудный 기쁘시기에 свой свет». 아름다운 덕을 선포하게 하려 하십니다. 왕 같은 제사장, 왕적 Царственное 권세를 священие, царственное священство. 왕 같은 제사장이기 때문에 왕적인 권세를 가진 자라는 거예요. Так как вы являетесь царственным священством, поэтому у вас есть власть царя. 그래서 그리스도 안에 있을 때 죄에 당하는 자가 아니라 죄를 다스릴 수 있는 자가 되는 것입니다. Поэтому, когда вы во Христе, вы уже не находитесь под властью греха, но вы управляете грехом. 그리스도 이름을 선포할 때 흑암 세력들이 결박되고 떠나가게 됩니다. Когда вы провозглашаете имя Христа, силы тьмы связываются, сокрушаются и отступают от вас.